Знаки зодиака во время чихания, часть 2. Ваня, заболей, Баграт не болей. Чур с меня, чур. Так, почему на меня никто не обращает внимания? Придумал. Будь здоров. Будь здоров. Будь здоров. Спасибо. Будь здоров. Спасибо. Будь здоров. Не стоит, спасибо. Мамочка, я заболел. Так, а почему я чихнул? Недавно ко мне в кабинет заходил Валера, рассказывал какую-то ерунду про рептилоидов, а теперь он на больничном. Так, стоп! А почему я разговариваю в нос? Не понял, ты чё расклеился? А ну собрались, работаем, нет времени.